Ну, это активизация на линии фронта, это, я так понимаю, Донецкое направление. Но, к сожалению, видите, башня падает, то есть обстрелы. Обстрелы, передвижение, перемещения. То есть еще обстрелы они планируют. Кар... Очень много детских как да, то есть надо быть очень внимательным. Прямо вот целенаправленное воздействие. Ну, работа по ВУО. Перемещение и передвижение очень тоже много. И карта медицины тут выпадает. Еще это вот уже второй раз выпадает. Попытка, возможно, положить нам интернет-связь. Уже, помните, было, как с Киев Старом, может быть, что-то наподобие такого. Ну, в общем, в своем репертуаре. До речі, буквально вчора позавчора читала про те, що у Франції е, теж пообрізали провода з оптоволокном для того, щоб лишити міста без інтернету. Це власне те, про що ви говорили раніше, що у Європі, зокрема, в місті проведення Олімпійських ігор, дуже ймовірний такий сценарій. Вже бачимо зараз, що дійсно це відбувається. Будемо сподіватися, що не вдасться реалізувати їм подібний сценарій в Україні, але тим не менш, ви сказали про те, що обстріли будуть. Давайте ближче і детальніше подивимось по містах України, де ж все ж таки зосередить свої сили ворог. Київ, Київська область. Давайте подивимось, якою буде ситуація саме тут. Київська область. Тут еще да, тут опасность идет. Тут ничего нового, нового. Тут и энергосистемы, тут и дома. И Киев, Киев. — это большое скопление людей и передвижение, и перемещение. Уже была информация, мы слышали, что в двух областях, по-моему, Служба безопасности предотвратила теракты на железных дорогах, что-то они там то ли подпаливали, то ли... Видите, детская карта выпадает опять. То есть опасность достаточно серьезная идет. По этим двум картам может и баллистика опять же лететь. То есть очень внимательно надо быть. Ну, здесь карта защиты выпадает. И не одна. Ви перед цим казали, що випала карта медицини, чи може це стосуватися безпосередньо Києва і чи можуть бути влучення в заклади медичні? Да, ну, это як планувати. Да. Да. Ну, ісходя э, із сьогоднішнього дня, наша Київ, Київська область і ну, э, частично другие области, области Украины сегодня пережили тоже навал вот этих дронов в том числе. То есть я просто в двух словах скажу, что идет понимание того, что будет дальше, да, за этим последуют дальше для Киева и Киевской области. И ну, защита готовится к этому, ПВО готовится. що ж раді це чути. І давайте подивимося інші міста України, Дніпро, якою ситуація буде тут і які цілі ворога саме в тому місті. Дніпро. Могучі стоїть від Дніпро. Опасні з Дніпро. Все, що зв'язано з водою, около води, там от все время вот эти карти випадають. Очень надо внимательно випадати. Смотрите. Смотрите, здесь и детская карта выпадает. И здесь перемещение, передвижение. И опять же, все, что связано с водой. Здесь та да, Аркан, Верховная Жрица. Это могут быть тоже, о чем мы говорили, какие-то плюс-суда диверсии. Днепр. Будьте очень внимательны. Работа по ВО. Здесь идет, ну, и здесь дьявол выпадает. То есть, ну, к сожалению, наивысшая степень опасности. Тоже здесь и наведение, и в доме, да? В доме есть, то есть в городе есть диверсионные группы, которые могут совершить достаточно нехорошие акты. Я вчера смотрела еще Днепр. Здесь этой карты не выпадает. Там идет опасность их самому большому, я забываю, как она называется, другая вера. Ну, ну щось э, конкретне, типу церкви, але ну, вірку, да, вірку, це да, от да? у них єврейський там, єврейський, там, самый большой синагога. Ну да, і от тоже в зв'язку з этой картою. Здесь может быть диверсия сделана изнутри. Ну, таким образом поставить Украину. То есть, вот именно э, в религиозных местах. Другой веры, не православной, другой веры. Надо быть очень-очень внимательным прихожанам. Давайте кривый риг так уж подавим. Кривой рог. Что ждать кривого рога. Опасность. Она остается. То, что мы перечисляли для кривого рога, Перед этим оно, опасность идет карта дежавю, то есть, да. То же самое, кривой рог внутри, то же самое есть группа или группа, которая может совершить какие-то диверсионные действия внутри. То же самое, видите, при вас перемешивают дьявол, старший аркан, верховная жрица, есть определенные цели. Избегайте большого скопления людей, там, где много людей. И тоже перемещение и передвижение. Кривой рог тоже опасность от воды, с водой, все, что мы понимаем, о чем мы говорим. Давайте подивимось Херсон так уж, потому что Херсон страдает, Херсон, да. так. Херсон, что делать, Херсон, время. Херсон. Ну, опасность идет. Особенно все, что связано с детьми. Опять видите, детские карты тут прям выпадают. Будьте очень внимательны, Херсон. Идет действительно серьезная опасность. Она остается. Вчора бачила відео Чорнобаївки після обстрілів в жахливому стані. Просто знаходилось багато будівель. Давайте теж подивимось Чорнобаївкою, якою там буде ситуація. Чорнобаївка. Чорнобаївка. Легідар... Лег... Легендарна Чорнобаївка. Так. Але на превеликий жаль, теж зараз дуже страждає. Но, к сожалению, опасность идет. Здесь остается. Дьявол, желание создать трудности. Тоже наивысшая степень опасности. Идет. А ви на початку сказала, що загрози, окрім обстрілів, також наступального характеру. Тому давайте подивимось Харків і Харківську область. Подивимось ці два аспекти, і щодо обстрілів, і щодо наступів. Давайте харків севера, Харківська область севера. Наступлення російських військ. Но здесь у них будут попытки продвинуться где-то в каком-то направлении, но это все-таки больше отвлекающий маневры здесь.